L'introduction des bombes guidées dans ce conflit a redéfini la manière dont les attaques sont menées. Conçues pour frapper avec une précision redoutable, elles laissent derrière elles des scènes de désolation et une population traumatisée. Сильно страшне оружие. Снарядик прилетел. Це каміння, яке летить. В любой момент он может упасть. Это смерть. Это постоянное такое. Les bombes guidées sont des armes conçues pour atteindre des cibles spécifiques, avec une grande précision. Elles utilisent des technologies avancées telles que le GPS et le guidage laser, pour frapper les infrastructures critiques, des sites militaires, des cibles économiques et malheureusement, des zones résidentielles. Росія використовує каби. Каб – це корректируемая авіаційна бомба. Так, в русской транскрипції буде корректируемая авіаційна бомба. Явності у росіян за годи, за роки, там, після закінчення афганської війни, так званої інтервенції, накопилося на складах, базах, арсеналах велика кількість авіаційних бомб. У росіян накоплено значну кількість, дуже велику, яка вимірюється тисячами, десятками тисяч авіаційних бомб. Підвішується під літак, і літак летить, скидає бомбу. Вона розкриває крила в воздусі і по заданій навігації, от, керування, і летить там за 40-60 кілометрів чи на визначену дальність, планує і попадає в точку, куди призначена. Дуже трудно. Це каміння, яке летить. І нема вихлопу з реактивного двигуна, щоб ракета працювала по ньому. Комплектуючі, вони можуть бути з різних країн. L'impact des bombes guidées sur Kharkiv est dévastateur. Elles frappent sans prévenir, détruisant des maisons, des écoles, des hôpitaux. Les habitants vivent dans la peur constante, sachant que ces armes peuvent frapper à tout moment. Ну вот приехал я на остановку с пассажирами. И в это время сильный взрыв. Троллейбус в общем, это самое закачало. И, ну, естественно, что стекла здесь в салоне полетели. Стекла полетели по домам везде, по окружающим. Что каждый день куда-то прилетают. Очень сильно страшное оружие. Взрыв был здесь. Часа полтора назад взрыв. Прямо в дом прилетело. Plus on se rapproche de la ligne de front, plus les frappes de bombes guidées deviennent fréquentes et précises, entraînant des conséquences dévastatrices pour les villages voisins. Les forces russes intensifient leur utilisation de ces armes, soulignant leur rôle central dans la stratégie militaire actuelle. À 10 km de la ligne de front, le village de Roska-Lozova est un exemple frappant de la destruction causée par ces frappes. Les habitants y sont confrontés à des conditions de vie de plus en plus précaires. Les conséquences de cette intensification des frappes se manifestent également dans les histoires de ceux qui ont dû fuir pour échapper à la violence. Может, невозможно уже было. Там столько прилетов. Во-первых, каждый день прилеты в село идут. Это, наверное, не знаю, что там оно так. Если рядом, то земля дрожит вся. Вся земля дрожит, и хаты дрожат. Сыпется все. Снарядик прилетел. Ни хаты нету, чтоб не пострадало. Face à ces situations désespérées, les efforts d'évacuation sont cruciaux. Les bénévoles et les secouristes travaillent sans relâche pour aider les personnes à quitter les zones dangereuses. В любой момент он может упасть. Ну, кабы вы ж никак не предугадаете, когда он упадет. Тут на самом деле полная рулетка, потому что это в любой момент он может упасть. То есть уже и 500, так это Харьков, который находится на удалении, да, там их там засыпают. То есть у них настолько много кабов, что они надо стрелять. То есть там им без разницы, они по любой машине стреляют. И когда мы проехали Волчанск, поехали в соседнее село, и в этот момент, пока мы там были, вот, что он дымится весь,
У полицейского внутренний чатик есть, и он такой читает, говорит, так, что-то уже 20-й кап прилетел, там, ну, за день тот. Bien que les secouristes accomplissent des miracles chaque jour, le bilan humain continue de s'alourdir. Chaque bombe guidée laisse derrière elle une traînée de destruction, de pertes irremplaçables. Pour certains, la tragédie frappe sans avertissement. Зашли мы в эпицентр, то есть по своим, ну скажем так, купить. Произошел взрыв, ну то есть жена умерла у меня на глазах. И вот я же говорю, огонь очень быстро. Да, конечно, они стояли прямо напротив меня. То есть, когда я их нашел, она еще была жива. Да. L'histoire de cet homme est celle de milliers de familles à Kharkiv. Le 1er septembre 2024, la deuxième plus grande ville ukrainienne a été plongée dans le chaos dû à de violents bombardements. Kharkiv a subi des frappes massives, laissant derrière elle un bilan lourd, 6 morts et 47 blessés. Cette tragédie rappelle que les habitants de Kharkiv sont à la merci des bombes guidées. En effet, leur technologie de pointe constitue une menace quotidienne, constante et inéluctable, contre laquelle il n'existe actuellement aucun moyen de défense efficace.